Всем привет, меня зовут Влада, и вы попали на мой канал. И сегодня мы будем делать флаффи слайм. И давайте же, начнем видео. Кстати, это мое первое видео. Все комментарии, которые вы напишите, попадут в следующее видео. Давайте приступим. Итак, для лизуна нам понадобится емкость. Нам еще понадобится клей. Вы можете взять также ПВА, потому что из него, точно получится пена для бритья. И загуститель. Стробарат натрия, борная кислота. Это вообще без разницы будет. Итак, наливаем клей в емкость. Опять еще маленько. Думаю, хватит. Так, все налили. Теперь добавляем, стряхиваем пену для бритья и добавляем. Думаю, хватит. Кстати, я вам забыла сказать то, что можно еще использовать краситель. Я буду использовать пищевой. Вы можете использовать гуашь или фломастер. Думаю, столько достаточно. Давайте перемешаем. Так, все, мы с вами перемешали. Теперь надо добавить загуститель. Добавляем сначала маленечко. Вот столько будет достаточно. И мешаем. Масса уже начала сворачиваться. Это хорошо. Добавляем еще. Тут загустителем важно не переборщить, иначе у вас получится не лизун, а резина. Главное добавлять помаленечку. Когда вы увидите, что лизун отлипает, и его надо еще мешать. Вот, пока у вас не получится то, что вам надо. Вот, мы еще мешаем. У нас он уже отлип от тарелочки. Я вам... Вот, мешаем. Вот, лизун уже отлипает. Еще лучше. Давайте еще маленечко добавим. Вот столько. И опять перемешаем. Больше, мне кажется, тут лизун. Так, давайте его уже в руки возьмем и вымешаем в руках. Он получился еще такой липучий, но очень мягкий. Давайте руки... так липнет сильно. Руки намажем стробаратом. Вот. И так их сделаем, намажем. И лизун наш вымешаем в руках. Вот. Так как мы добавили побольше стробарата, лизун стал хорош. Так. Как я вымешу, я к вам вернусь. Так, вот, лизун я вымешала. Он у нас получился такой тягучий, прикольный, мягкий. Так вот, лизун у нас получился классный. Он классно щелкает, тянется. И за счет того, что у нас клей прозрачный, он такой в сеточку может вытягиваться. Давайте его скатаем, сделаем магическую капулю. Вот такой у нас классный слайм получился. Если вам понравилось, можете сделать такой легко. Пену, кстати, не вся подойдет. Вот точно я знаю, что подойдет пена арка. Она меня не подводит. Так вот, такой у нас получился флаффи слайм. Если вам понравилось это видео, ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. Всем пока!